сне. Тик-так, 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 мыслями в голове. Она стояла раздетой, с моря порывистым ветром. Ее волосы словно развеяны пеплом, красным от слез глаза. Губы дрожат, она знает, девочка все понимает. Все в этом мире не вечно. Я шепчу ей: ты прости меня. Она мне: тише, тише, не надо слов. Улетай, тебя ждут, и ты готов взлететь выше звезд, забыть мое имя. Деньги, машины, мартини, витрины, вершины, все те же картины, едины, наивны. И уже ждут новые города, города. Она сказала мне, сколько их будет рядом. Проводив меня взглядом, сказала мне: я не забуду тебя никогда. Контрастные души на проводе, офис. Ритм мегаполиса крутит дела. Мы попрощаемся случайно в голос. Монета ляжет стороной орла. Пусть кто-то скажет, я продал душу, что мой успех — это лишь бюджет. Пока их завтраки ты будешь кушать, я заработаю нам на обед. Ева и Адам разругались в хлам. Кто всему виной? Может, Инстаграм? Я не знаю, сам пойми. Apple в этом не вини. В наши дни супермарафон, к черту долгий сон. Студия, альбом, взрыв на миллион. Вспоминая, не грусти, эти мысли не держи, отпусти. Небо готово к полету, вокруг меняются лица. Меня несет в атмосферу, это железная птица. Сегодня будем летать, а завтра можем разбиться. Ты вспоминай меня, не забудь помолиться. Холодный ветер в лицо, и небо дарит ответы. Я запишу их в блокнот и соберу их в куплеты. Оставлю их своим детям, и в них раскрою секреты. Как отыскать без труда ключи от этой планеты. Да.